Течение. Вы можете, лет. Вы можете с Кто вас обр... сюда обратиться Кто конечно. вас сюда прислал? Кто меня сюда прислал? Кто вас сюда прислал? Скажите. Кто вас сюда прислал? Говорите. У меня в рамках уголовного производства я приехал. <как> я пригласил сегодня Какое Роман, я гнездо гнездо Романа Романа Александра. На в пятой части 1. Не выплатим Мирошниченко ИП денежных средств. Заработная плата. Алло. Алло, да. А можно ваши документы, пожалуйста, предоставить? Я сейчас занят, да, немножко, да. Хорошо, да, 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 хорошо, да. Я приехал сюда не ругаться, а нормально пообщаться, допросить О. по данному факту. Вы не хотите давать показания или как? Просто объясните. Вы мне. расследуйте, пожалуйста, уголовное дело. У О, меня Паула. более 300... 300 уголовных дел. Я расследую по мере возможности. Если у вас есть какие-то ко мне претензии, обращайтесь к Лопотану. Где Как? Уголовное... Было, хлопотание? Было хлопотание. Вы уверены, что я там следователь? Я, допустим, не уверен. Я не знаю. Ну вот, видите, вы там, я, следователь вы, следователь я, следователь да. Круто, там, да, меня это не интересует. Можно ваши документы, пожалуйста? Меня это не документы, интересует. Документы можете ваши, документы, ваши предоставить? Вы я, вам вы я вам представил, сам показать уже кто удостоверение. Следователь Московского отдела полиции, капитан полиции показывайте капитан ваше, полиции, Караванский Дмитрий Валерьевич. Показывайте и ваши документы показывайте ваши вы тоже показывайте ваши документы предъявите. Вы показываете удостоверение. Я вам еще раз говорю, я вам покажу удостоверение, уже показывал сотрудник. Видно хорошо? Вам видно хорошо? Все, засняли хорошо. Что вы я это сделали? Я вам Зачем раз, вы раз, сюда? Я приехал сюда, допросить да, сотрудников. Мы вас денег не дадим. Я у вас не прошу денег, мне не нужны ваши деньги. Зачем ваши вы деньги вы просили? можете оставить себе, поверьте мне. Зачем вы... Я сюда приехал просили? допросить людей по поводу. Показывайте документ, на основании которого вы сюда приехали. Такое, как я... Чего вы сюда я сюда приехали? Я еще раз вам говорю, я звонил сегодня Гнездову Роману Александровичу, приглашал его на допрос. Он мне сказал вчера, даже я созванивался, я, я документы, очень занят, я к вам не приеду. приеду, я органы досудебного расследования не уважаю. Вы Поэтому я вы нашел свое документ. время вы преступник, и приехал к вам, Вы понимаете? преступник, вы укрываете преступника, Может, хватит, который хватит? украл документы предприятия, который украл 700 да, тысяч гривен с предприятия, да, да еще... Потом, после того, Все, как я, его уволили... Я, я предлагаю, это ваше, как вы понимаете, того, как у меня акт у... заявления, понимаете, в рамках уголовного производства. У вас производства. есть три уголов... уголовных у меня, производства. У меня, вы уверены, Идите расследуйте преступление. Нечего фальсифицировать сюда и вымогать деньги, приходить. Не совершать такие трейдерские заклады. Вы преступник. Я сейчас звоню 1002, звоните, чтобы 102, чтобы разобрались. Добра... с вами. Мы с вами спрашиваются будем или нет? Чтобы разобрались добра... с вами, добра... почему мы вы убиваете преступника? Не кричите, Угрываете преступление не и кричите. приходите тут с вымогательством Я еще раз. Каким вымогательством я занимаюсь? Что вы глупости говорите? Я пришел Я говорю факт. Просить. У нас есть все документальное подтверждение. Я еще раз. Какие факты? Чего факты есть? есть. Есть решение судов. Московского суда. Это, это ваши проблемы с Мирошниченко. Это ваши проблемы. Это я, я пришел на просить по факту, по факту невыплаты Показывайте средств. документы. У меня есть материалы которого... уголовного показывайте, производства. Показывайте, показывайте. На каком основании вы мне не представились даже, кто вы такой, вы кто, такой. вы такой? вы, кто, такой? Я, представился. Вы преступник. Я сейчас Полиция вас задержит. Главное, чтобы пассе это понимаете? Недоматый. Я вам еще раз говорю, ваши документы предоставьте, кто вы такой, с до кем свидания. я вчера разговаривал? Вы к сотруднику полиции обязаны назвать свои отдельные данные, подребные. Закон Украины о полиции читайте. Читайте, идите. Я вам, читайте. вам еще раз говорю, представьтесь, пожалуйста. Мы допрашиваться не будем, я правильно понимаю? Ответственные добыть свободы, понимаете? Вы я разберусь, когда я буду свободен, когда я не буду mm -hmm. свободен

<соединяющие> я сейчас включу повестки, а и Да сейчас, сейчас полиция приедет, проверит, что